В телефон, который будет слабее, я воткну отвертку. Начнем. Замеряем мощность первого телефона. Для этого в Телеграме находим специальный бот, который замеряет мощность телефонов. Заходим то и начинаем тестирование первого телефона. И он там при проверке мощности набирает 14 тысяч зайцев. Далее измеряем мощность второго телефона. Сколько же соберет он? И он собирает больше, 17 тысяч зайцев. Это значит, первый телефон я протыкаю отверткой, как и обещал. А сколько твой телефон способен набрать в этом боте? Напиши мощность своего телефона в комментарии.